Project Winter – игра о предательстве и взаимовыручке. Здесь есть так много всего, что просто описать быстро не получится. Здесь есть крафт, шкала голода и холода, и добыча кучи ресурсов, и еще очень много всего остального, что просто описать не получится. Здесь нельзя выжить в одиночку, ведь чтобы получить любой предмет, тебе нужна помощь своего товарища. Нужно бороться не только с людьми, но еще и с животными в этой дикой природе. Нужно бороться с волками, с медведями, с лосями, которые могут на тебя напасть, если ты их тронешь. Бороться с постоянным холодом, чтобы не умереть от переохлаждения. Тебя может спасти твой товарищ по команде, но нужно быть уверенным, что он не предатель. Не сунет нож в спину в последний момент. Частые ивенты могут полностью изменить ход событий, ведь может прилететь посылка с вещами для выживших, может начаться массовая истерия, и все будут не видеть настоящей личности друг друга, может усилиться холод, и все начнут замерзать. Ну и, конечно же, нельзя забывать о самом главном, о предателях, которые могут в любой момент подкрасться и убить тебя незаметно. Но ты можешь дать им отпор, если у тебя есть достаточно умений и оружия, и всего остального, что поможет тебе выжить в условиях драки. Главное потом убедить товарищей по команде, что это был предатель. Главной задачей в игре остается сбежать со станции и остаться в живых. Так, всем привет. И мать, игра подвисла у меня. В том, что он еще и плеер, ты понимаешь, что он или новичок, но после выхода идиот. Да тут много кто из ПК пришел. Ну, не знаю, я таких не видел. Да потому что ты слепой или не знаю, что кто-то тебе это говорил. Да молчи, я все равно не слышал, закрой рот. Прости, я на вокзале жду поезда. Поезд еще не скоро прибудет. Парень зашел такой, а его приказник. Ребят, я вообще солдат. А я медик. Что это за фигня? Сейчас как чайки толпой, ну да, как обычно. Я чисто шестеренки забрал. Ну так флеш отписти. Сколько осталось? Все надо, блять. Вот смотри, он просто бегает, он ничего не делает. Нужно еще 4 шестеренки. Вылетел. Пусть умрет. Он все равно ничего не делает. Отойди, идиот. Отойдите. Ты заебал просто, чё ты тут всеми командуешь, реально надоел уже. Так если все рядом стоять будут, то случайно бить друг друга Это будем. самые обычные вещи в этой игре, чел, ты не можешь понять, что плееры не умеют играть. Просто. Да, я предатель, ищу. Идиот ты тупорылый. Давай вот мы и тебя его завалим. Да валите, мне насрать, убей его сначала. Кого? И меня потом убей. А что еще прикажешь? Что еще прикажешь? Что происходит? Он просто так плеера забил. Так он ничего не делает, ему не нравится. Да он ничего не делает, он даже без микро. А ты что делаешь? Да пусть этот... Его. Он его убил, Я же он тебе ничего не не мешал. делал, вообще стоял на месте просто. Ну давайте он сейчас всех так по одному забьет. Да идиот ты тупорылый, он ничего не делает. Зачем он в игре, если он даже микро не включает? И даже просто стоит и бьет ягоды. А зачем ты его забил? Тебе очки не жалко? Да он все равно, в чем различие, если я убью его, и он ничего не делает? Его рано или поздно бы убили животное. Или буря. Если ты не предатель, конечно. Его предатели убили, чел, все равно.
просто предателям за это очки дают. У него в инвентаре лежало только его мясо, которое выпадает с мертвых игроков, и одно бревнышко, и все. Хотя уже столько времени прошло, что у него могли быть нормальные ресы. Я несу еще 3 шестеренки. Вообще я болею, записываю это видео. Мне тяжело немного говорить, поэтому я даже стараюсь в голосовой чат редко говорить, но все равно не получается. Сколько шестеренок еще нужно для ремонта? Там их 3 было. Ну 3 это я 3 было, положил. теперь 2. Сейчас я добью. Там 2 уже. Одну кто-то взял. Одну кто-то вытащил. Остается Там еще 2. сундук открыт. Я туда положил еще 3 шестеренки, и одну кто-то мою вытащил. То есть... Тихо, тихо, я стою, я прослежу. А может ты и вытащил. Ты же первый. Ты чё тупишь, чел? Ты повидишь по моим движениям, что я делаю? Одна шестеренка нужна. Я сказал, что кто-то вытащил. Так кто-то Я вытащил. не видел, чтобы кто-то еще заходил. О, господи, ты чё тупишь? Кто-то 3 шестеренки вытащил. Ты вот сейчас пришел, Я нашел шестеренки в этом бункере, хотя мы... Бил ягоды рукой, понимаешь? Это уже что-то Ребят, означает, стоп, что дайте он мне не играет сказать. давно. И он иностранец, походу, 100%. Дайте мне сказать, я шестеренки нашел, они были в этом бункере, кто-то их переложил сюда. Ну вот, а кто тут видишь? бегал? Отлично. Я Третьего отремонтировал. нигде нету, знаешь? Боже, все шестеренки я Точно, принес, такое наверное. ощущение. Я вижу только третий сюда Стоп, заходил. 2 человека со мной, 2 человека со мной, пойдемте солдатский бункер открывать. Пошли. Пятый хороший, он мог меня убить. Все, вот вы вдвоем за мной. Мне этот чел не нравится, он всегда хочет меня убить. Тут еще и этот, как его? Тут еще и этот, вертолетная площадка рядом. Активируй вот эту штуку. Ну, Открой вот этот. Кто-то заминировал. Третий, это админ. Давайте откроем этот сначала. Третий предатель. Пятый, открой эту штуку. Активируй рычаг. Пятый. Аллилуйя. Красный предатель. У меня автомат. У меня 3 энергоса. Так, тут как раз эта станция находится. Пойдемте чекнем, что надо. Помним, что... Стоять. Сюда. Это этот кроль. Это, короче, все кролики. Бункер сейчас не открываем. Ну, сейчас чекнем, что В надо. бункере солдата лежат рез. Да, там целая гора ресов. Что здесь надо? Сейчас кто-то может быть, ждем. Зря ты это сделал. Так, все это уже не нужно, получается. Ищем эти. Я наверх. Окей, я тогда влево. С этой батареей я сильно замедляюсь, и это небольшая проблема в данный момент для меня, потому что я могу не успеть установить батарею, она просто пропадает. Просто если ты не успеваешь принести батарею, она через какое-то время пропадает. То есть, если я брошу на землю, начнется какой-то отсчет, в течение которого, по истечению... Батарейку несешь. Мне нужно в дом согреться срочно. Кто-нибудь заберите батарею. Ребят, я в хижине, я просто от холода сейчас умру. Я пойду по радио вызывать помощь. Кто-то поломал радиовышку. Радиовышку поломали, отремонтируйте. Нужна одна шестеренка. У кого есть одна шестеренка? А что вы их не взяли? Вы их поскидывали 10 тысяч штук. У нас в хижине, наверное, одна лежит.
забьют. У кого? Нет, в хижине нету, в хижине нету. Настало время умирать. У нас минута 40 секунд до смерти. У нас один камень принесите, у нас бревно лежит. Ну, быстрее, быстрее. Где камни все? Все, ГГ. Это четвертый был, это четвертый. Это четвертый был. Косплеер был, он идиот. Тут пусто. Кстати, третий идиот, то, что ты запустил плеера, он всю игру просто бил ягоды рукой. Да я видел. У меня есть камень. Тут Так только тут всё, один, ГГ. тут максимум один спас. А кто предатель? Все, я умер. Ну вот такая игра. Я надеюсь, вам понравилось. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока. И если хотите поиграть со мной, то ник у меня на экране. Он просто немножко поменялся из-за какой-то проблемы с игрой. Но, возможно, я сниму ролик, как я буду играть с подписчиками. Посмотрим по обстоятельствам.